Всем привет, ребятулечки, с вами я, Капи Оваука. По нику вы уже, наверное, узнали. Сегодня мы будем играть в киборд-симулятор. Я не знаю, что это, но выглядит прикольно, кстати. Мне это нравится. И вы, думаю, хотите новый ролик с моим другом Please Add, так что я думаю, мы в ближайшие 2 или 1 неделю точно сделаем такой ролик, так что ждите. Я, кстати, заметил смысл этой игры, там надо ходить по буквам, да, я понял. Надо, чтобы были максимально редкие, но я не... Какие тут у меня редкие, какие... Гамбургер. Каких у меня мало? Вот эти, классик, VR, The Gold. Ой, классических я еще наставлю, каких-то вот таких Gold. И то... Ой, не. Вот таких давай. Это что? Это Glowing, это Wood. А там они просто обычные Wood дают постолько. Ну, я, в принципе, сделал мою Empire кейборд, как говорится. И тут можно прокачивать. Это прикольно. Стоп. Мне надо скорость. И удачу прокачаю чуть-чуть. Ну и это просто. И что? Ну и значит на оставшиеся деньги прокачаю время. Ой, то есть, что это? Да, время. Теперь ходим и молимся на какую-то... Ой. Молимся на какую-то хорошую клавиатуру, то есть клавишу. Молимся, как говорится. Это что? Блин. Это что за лего? Ух ты, что? 1 из 500? А как у меня уже 2 таких, я не понимаю. Как у меня уже 2 смогу? Ребята, если вам настолько сильно зайдет эта игра, я, может быть, постараюсь даже войти в топ. Я не обещаю, но если вам она прям сильно очень понравится и будет где-то 10 лайков, то я попробую войти в топ. Ну или как минимум снять еще части. Если вам это так нравится, тогда я сниму еще части. Ну и может быть даже. Я не... Это... Да, что это? Так, сколько? 1 из... Нет, это не может быть настолько жестко. Индекс какой там самый жесткий? Ё-моё. У меня что, бургер был? Или я, ребята, соберу еще весь индекс. Ну, 60 хотя бы я хочу собрать. Я должен это включить, где у меня нубы, башки нубов. Дальше, что еще? Что у нас тут хорошенькое? Вот это, что ли? Ну, давай вот это и вот эти теперь приколюшки. Все, идеально. Собираем деньги. Ой, сколько у меня денег. А почему тут не собралось? А, все. 35 тысяч. Сейчас я понадаю жару. Давайте вот это прокачаем. Каждое прокачаем на какой-то 3-й левел, что ли. Давай это на 10 прокачаю. Это Walk Speed. У меня денег нету уже. И это прокачаю. Ё-моё. Прокачивается и прокачивается. Нуб. Нуб есть. Сюда. Это что? Ребята, короче, я думаю, я вернусь. И я не знаю, вам это интересно смотреть. Я либо это ускорю, либо вернусь. Но думаю, будет хорошо, если я это ускорю. И, кстати, там, наверное, приятный звук наушников. Просто извините, я без наушников.
что это? Я без наушников играю, потому что я тогда вас почти не буду слышать, это все. Ну, вы понимаете. Ну, не слышать. Мне будет трудно... Боже, мне будет трудно говорить просто, если я буду с наушниками. Но в следующих сериях, может, и с наушниками поиграю, не знаю. Но пока что смотрите монтаж. Ребята, я вернулся, я где-то походил минуты 3, и вот такие у меня какие-то... Я, кстати, заметил 20, сколько? Я заметил, тут есть кнопка Equibest или авто... О, так можно было, что ли? Ребята, я, возможно, на ночь оставлю и попаду в какой-то топ, что-то такое, надеюсь. Что тут есть? Бургеры, ё-моё! У меня 100 косарей почти, да, у меня... Тут есть ребитки, я делаю. У меня не... Так это имба же. Это... А что это? А, блин. Апгрейды. Ладно, я думаю, я сейчас сразу просто скорость тупо. Я это все просто прокачаю тупо. Соберу еще денег и прокачаю это получше. Допустим, вот так. Понятно. Ну, давайте я еще пособираю минут, думаю. Не знаю, но я сейчас пособираю и вернусь, потому что еще минут 10 пособираю. Так что поехали! Ребята, финальная прямая. Смотрите. Сейчас будет 10 тысяч. И 10 тысяч дурацких обычных клавиш. Я так задолбался, вы себе не представляете. Смотрите, что у меня есть в индексе первое. Я еще тут. У меня тут какие-то штуки. Сколько? Я тут что-то насобирал, я сам не очень знаю. Окей, а тут... А так... Кстати, да, я видел, что там можно было... Ну, не суть, я думаю, вы сами видели. Надо... Стоп, а что если... Сколько эта клавиша дает? Что? Офигеть. Хорошо она дает. У меня... 800 с лишним тысяч. Окей. Первое я хочу проверить. Это оно реально увеличивает... Оно увеличивает платформу сбора. Я понял. Я думал, что оно саму платформу увеличивает, но платформу сбора всего лишь. Ну окей. Ну, посмотрите на мою базу. Я тут реально разбогател со своими бургерами. Это пипец, я разбогател, я богатый. Ну, и сейчас мое нелюбимое и ваше любимое. Ладно, я сейчас не очень горю желанием собирать это все. Так что, ребят, что? О! Ребята, вы можете мне на следующий видос поставить цель. Я еще так похожу 10 минут и буду с вами прощаться. Так что монтаж в студию. Ребята, я вернулся, и я чуть не сдох. Я покупаю. Ё-моё, ребята, вы знаете, что это означает? Подождите, у меня же все есть.
и 70 тысяч. Ребята, вы знаете, что это значит? Первое, у меня есть какие-то поппер. Второе, я сейчас стану мультимиллионером. Сейчас, смотрите. Крафчу. Бэм. Стоп, может я еще успею? Может я еще успею? Офигеть. Смотрите. Сколько они дают первое? Глаз и... Сколько? 700 они дают. Они дают по 700. Ну и, ребята, как же без хорошей ноты? Надо закончить этот ролик над хорошей нотой. Так что я сейчас сделаю быстро ребит. И да, я застрял. Подожди. О, нет. Это, как говорится, ловушка Джокера называется. У меня есть. Смотрите. 300 IQ. Да. 300 IQ. Мув. Все, и я делаю перерождение. Пам! Все. Перерождение есть, ну, и, ребятки, как говорится... Ой, а я не сделал. Что? You need equipments. Что? А, может, надо, типа... А, нет, все, я сделал. Ну, ребятки, и всем спасибо за просмотр. Всем пока!